Наши заказчики стоят мне, и сегодня в нашем объективе французская печь Invicta Remedy. Мощность 7 кВт, КПД 78%, есть подзольник. Но самое интересное тот дымоход, который мы установили. Дело в том, что заказчица пожелала, чтобы крепление было независимое от крыши. И на это были свои основания. Поэтому нам пришлось сварить определенную конструкцию. Хорошо, что у монтажников канала «С нами Теплодома» есть для этого все инструменты и навыки, что немаловажно. Немного поколдовали, и вот уже практически готов каркас для нашего дымохода. Работали целый день, и вот в конце долгожданная проверка, розжиг. Как видите, тяга прекрасная, есть шибер, есть нижняя регулировка, все работает отлично. Качественный монтаж, работаем по Запорожью и области, телефоны в описании.